Сестрица Алёнушка и братец Иванушка. Жили-были старик да старуха. У них была дочка Алёнушка да сынок Иванушка. Старик со старухой умерли. Остались Алёнушка да Иванушка одни-одинёшеньки. Пошла Алёнушка на работу и братца с собой взяла. Идут они по дальнему пути, по широкому полю, и захотелось Иванушке пить. «Сестрица Алёнушка, я пить хочу!» «Подожди, братец, дойдем до колодца!» Шли-шли, солнце высоко, колодец далеко, жар донимает, пот выступает. Стоит коровье копытце, полно водицы. «Сестрица Алёнушка, хлебну я из копытца!» «Не пей, братец, телёночком станешь!» Братец послушался, пошли дальше. Солнце высоко, колодец далеко, жар донимает, пот выступает. Стоит лошадиное копытце, полно водицы. «Сестрица Алёнушка, напьюсь я из копытца!» «Не пей, братец, жеребёночком станешь!» Вздохнул Иванушка, опять пошли дальше. Идут, идут, солнце высоко, колодец далеко, жар донимает. Пот выступает. Стоит козье копытце, полно водицы. Иванушка говорит. «Сестрица Алёнушка, мочи нет, напьюсь я из копытца». «Не пей, братец, козлёночком станешь». Не послушался Иванушка и напился из козьего копытца. Напился и стал козлёночком. Зовёт Алёнушка братца, а вместо Иванушки бежит за ней беленький козлёночек. Залилась Алёнушка слезами, села под стожок, плачет. В ту пору ехал мимо купец. «О чем, красная девица, плачешь?» Рассказала ему Алёнушка про свою беду. Купец ей говорит. «Поди за меня замуж, я тебя наряжу в злато, серебро, и козлёночек будет жить с нами». Алёнушка подумала, подумала и пошла за купца замуж. Стали они жить-поживать, и козлёночек с ними живёт. Ест, пьёт с Алёнушкой из одной чашки. Один раз купца не было дома. «Откуда ни возьмись, приходит ведьма!» Стала под Алёнушкино окошко и так-то ласково начала звать её купаться на реку. Привела ведьма Алёнушку на реку. Кинулась на неё, привязала Алёнушке на шею камень и бросила её в воду. А сама оборотилась Алёнушкой, нарядилась в её платье и пришла в её хоромы. Никто ведьму не распознал. Купец вернулся, и тот не распознал. Одному козлёночку все было ведомо. Повесил он голову, не пьет, не ест. Утром и вечером ходит по бережку около воды и зовет. «Алёнушка, сестрица моя, выплынь, выплынь на бережок!» Узнала об этом ведьма и стала просить мужа. «Зарежь да зарежь, козлёночка!»
Купцу жалко было козленочка, привык он к нему. А ведьма так пристает, так упрашивает. Делать нечего. Купец согласился. Ну, зарежь его. Велела ведьма разложить костры высокие, греть котлы чугунные, точить ножи булатные. Козленочек проведал, что ему недолго жить, и говорит названному отцу. «Перед смертью пусти меня на речку сходить, водиться и спить, кишочки прополоскать!» «Ну, сходи!» Побежал козленочек на реку, встал на берегу и жалобнехонько закричал. «Аленушка, сестрица моя, выплынь, выплынь на бережок! Костры горят высокие, котлы кипят чугунные, ножи точат булатные, хотят меня зарезать!» Аленушка из реки ему отвечает. «Ах, братец мой Иванушка, тяжел камень на дно тянет, шелкова трава ноги спутала, желтые пески на груди легли». А ведьма ищет козленочка, не может найти, и посылает слугу. «Поди, найди козленка, приведи его ко мне». Пошел слуга на реку и видит. По берегу бегает козленочек и жалобнехонько зовет. «Аленушка, сестрица моя, выплынь, выплынь на бережок. Костры горят высокие, котлы кипят чугунные, ножи точат булатные, хотят меня зарезать». А из реки ему отвечают. «Ах, братец мой Иванушка, тяжел камень на дно тянет, шелкова трава на оке спутала, желтые пески на груди легли». Слуга побежал домой и рассказал купцу про все, что слышал на речке. Собрали народ, пошли на реку, закинули сети шелковые и вытащили Аленушку на берег. Сняли камень с шеи, окунули ее в ключевую воду, одели ее в нарядное платье. Аленушка ожила и стала краше, чем была. А козленочек от радости три раза перекинулся через голову и обернулся мальчиком Иванушкой. Ведьму привязали к лошадиному хвосту и пустили в чистое поле.